видите, О моем пяти да. Вот так он выглядит. Вот так он выглядит. Вот, правда, здесь был где-то наклеечка, да? но Вот, извиняюсь. А Он вот такой вот, вот выполнит таких вот цвета. Видит? Вот это обычный ежедневник, но это было написано пяти. И там нужно просто вопрос писать. Так он выглядит. Кто не знает. Например, открываем страничку, да? Тут вот дата. 10.04, да? И вы пишете. 2016 Ну, так дальше. До 2020 года. Твой улюбленный день недели. Вот, и вы тут пишете как вы смотрите, как вы развиваетесь. Много вопросов есть. Например, сегодняшний день. Я уже ответил. Вот. Заморозка моя любимая игра. Вот, ну и давайте уже посмотрим. Черчу я его вот так. Вот таким вот образом различным. И рисую какие-то рисуночки, да, там наклейки, замазкой, там, рисуночки, вот. что-то расчертила и сейчас я по-другому буду расчерчивать, то есть вот так, по-другому ну, я не знаю. Вот. Такой Мне он очень нравится, мне нравится вывести. Вот. Каждый день его ношу в школу, чтобы заполнить какой-то вопрос. Здесь оставлю своим друзьям плюсики минусы, потому что там мой лучший друг, и у кого будет больше плюсиков, кто кто то ты выиграл. Это лучший друг. Все хорошо фокусируем. Веточки. мне очень нравится вести пятибук. Это вот, крутое занятие. Раскрашиваем с точками тут какой-то материал вот мне очень очень нравится и знаете что я здесь сделала написала саша гей живую местную точку написала саша у себя и светочкой делается такой рисунок по цвету красный. Не а, знаю, короче, вот, можно почитать, как можно прочитать, как это называется. Ничего не Что? написано, просто пятнышки вот. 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 Хочу написать любимый шоколад. И Макси. «Любимый шоколад. Я люблю шоколад. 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 очень я его теперь люблю, да, ну, как видите, и свой ежедневник. Да, вот, Понятно. Вот, я уже сделала. И это нормальная самая стрелочка. Кстати, заходите в мой детский колодец. <плодисмент> это было все, если вам понравилось видео, то ставьте лайки. Пока, пока, пока. Всем пока.